тот день никто еще не ведал, что этот день решает все, что вся земля в распятии этом спасение обретет свое. Никто, лишь я знал продолжение, я знал, что будет через час, я знал свое предназначение, я сквозь века смотрел на вас. Я стал вам дверью во спасенье в свои земные 33. Я видел ваше поколение и слышал тихое «Прости». Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. В тот день я знал, что буду предан. Я знал, другого пути нет. Я слышал крики: «Он предатель, убей его, пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал еще немного, вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль, как крови много, свершилось, наконец, сбылось. Сухие губы, я прикован, мне не вздохнуть, я над землей приговорен, избит, оплеван ожесточенною толпой. Я в той толпе тебя увидел, ты был среди них, кричал: «Распни!» А я молил Отца: «Прости им!» Я был посланником любви. Я знал, ты взвесишь свои годы, которые ты зря прожил, так и не поняв, где ты, что ненавидел, что любил. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал. Твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение, я видел горечь и вину, я видел твой конец и тление, и понял, я тебя люблю. Люблю тебя, пусть ты не понял, а может, не хотел понять, зачем я все земное горе спешу с собой на крест забрать. Люблю тебя, и только это было причиной того дня. Люблю тебя, пусть безответно, но я решил спасти тебя. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерти жало, чтобы тебе не умирать. Я знал, что есть в любви победа. Толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал, и это вводило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось. В тот день я за тебя шел в ад, а небо для людей открылось. Ведь грех со мною был распят. С тех пор земля и небо рядом. Не пропасть есть длиною в шаг, тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтобы со мной быть в небесах. Шаг покаяния, и ты принят, если поверил ты в меня, тебе простерта Божья милость, я оправдание для тебя. Я слышал ложь, что в твои уши искусно сатана вложил. Он в ярости спешит разрушить все то, что я тебе открыл. В тот день я этот день предвидел. Тогда я думал об одном: пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю, поверь, я тоже
так тебя люблю, что враг украл, я возвращаю, я новый шанс тебе даю. Живи и помни, я с тобою, я жив, я в третий день воскрес. Дыши же впредь моей любовью, а прошлое отдай на крест. Иди, как много вижу слез я, иди и путь им покажи, безбожным, гордым поколениям о моей жертве расскажи. Аминь.